Вино – Вино – це духовний напій богів. Вітаю вас на 12 12-й міжнародній виставці. Вино та винаробства та виставці міцних алкогольних напоїв високий градус. Традиційні та добре знайомі одеситам виставки проходитимуть з 23 по 25 лютого у виставковому комплексі Мурвокзалу. День відкриття пройшов знаменно та урочистом. З привітаннями, подяками та побажаннями. Хотів поздравити українських неділо з, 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 з очіною можливістю продемонструвати е, результати свого нелегкого труду. И пожелать э, украинскому виноделию занять достойное место в, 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 в мировом э, виноделии. Хочу поблагодарить организаторов за хорошую организацию самой выступления. И я для меня ассоциация такая, что когда э, вино это создает хорошее настроение, и улыбку создают, я думал только две вещи: это вино и женщины. Но теперь я знаю, що і регіон Одеса, который організує такі прекрасні виставки, он теж входить в эту категорію. З кожним роком Одеса підтверджує свій заслужений статус в столиці виноробства, в тому числі завдяки виставкам, які збирають кращі вітчизняні та іноземні компанії виробників. Хочу отметить, що в нашому регіоні 61 производитель, хто займається производством і виращиванием винограда. Это довольно большое количество предприятий. Почти 50% производства виноделия в нашей стране принадлежит нашему региону. И, конечно, хочу сказать о тех успехах, которые продвигает наш регион не только в нашей стране, но и за рубежом. Это те производители, которые представлены здесь своими экспозициями. Сложно переоценить тот вклад, который вносят сегодня все люди, которые собрали здесь в общее дело, дело виноделия. Мы можем это увидеть только, когда мы поднимаем бокал вина. Что все люди, которые находятся здесь, которые смотрят друг другу в глаза, они вносят тот маленький вклад, который создает большое, большое жизненное чудо, называемое вино. Мы вас очень любим, очень ценим. с началом работаем.